От чего бывает ветер? Вы, должно быть, уже заметили, что многие природные явления на нашей планете возникают благодаря Солнцу. И это действительно так. Без его усердной работы жизнь на Земле была бы невозможна. Ветер тоже появляется из-за Солнца. Солнышко нагревает разные участки Земли по-разному. А поскольку теплый воздух легче холодного, он поднимается вверх, а его место тут же занимает холодный. Это движение воздуха и есть ветер. Чем больше разница температур, тем сильнее будет ветер. Вот почему ураганы появляются в самые жаркие месяцы года и в самых жарких странах мира. Люди издавна использовали силу ветра. Мореплаватели для путешествий под парусами, мельники для помола зерна. Сейчас человек научился получать электроэнергию при помощи ветра.